Так, случай из жизни. Значит, на днях сломалась кнопка поднимания и опускания стеклоподъемников, значит, на пассажирской стороне. А кнопка работала только вниз, наверх она не реагировала, не работала. А со стороны водителя, получается, вот эта вот кнопка, она не реагировала вообще ни вверх, ни вниз. Значит, конечно, вначале я подумал о том, что скорее всего, нужно проверить предохранитель на стеклоподъемнике, но, я так понимаю, они бы все не работали, если бы он бы перегорел. Там 30-амперный предохранитель. Вот. Но я его на всякий случай проверил, он целый. Следующее, что я сделал, я просто поменял местами эти кнопочки. Они отсюда поддеваются хорошенько, достаются. То есть, если у вас, допустим, есть какая-нибудь небольшая отверточка, вот с этой стороны поддеваете, они поднимаются, снимаете фишку. То же самое сделал с этой кнопкой. Поменял их местами, и они заработали. Вот такой интересный момент. В чем была причина поломка, я так и не понял. Может быть, скорее всего, контакт просто отошел, и как-то это сыграло свою роль на обе кнопки. Но проблема решена, слава богу. Просто теперь эта кнопка была, которая со стороны водителя. Вот сейчас она стоит здесь. И наоборот. Пассажирская со стороны водителя стоит. И такой момент еще. Очень сильно тарабанило вот это место. Вот здесь, на стыке. Вот. При малейшей вибрации. Здесь был такой стук. Тык-тык-тык-тык-тык металлический постоянный. Ну, помимо того, что сам подголовник немножко вот постукивает. Этот стук был очень сильно слышно. Если сзади на диване никто не сидит, то стук очень сильный. Здесь получается поплотнее садится немножко диван с этой стороны. Здесь нет. Прям видно разницу зазора. То есть здесь где-то чуть больше сантиметра вот этот зазор. Здесь, конечно, пластиковый такой. Пластиковый это. Ну, здесь, может быть, чуть-чуть меньше, на пару миллиметров. Вот. Значит, что я сделал? Я, значит, намотал изоленту сюда. Решение это недолговечное. Если несколько раз открыть-закрыть заднюю спинку, то она вот здесь просто перегинается, перебивается, продолжает стучать. Но результатом, в принципе, остался доволен. Сейчас я покажу, как она была. Изоленту эту оторву. Что старая изолента, все равно буду новую делать. Наматывать. Сейчас оденем. Так, одето. Ну вот, кстати, перестала стучать. Я заметил, что бывает 2-3 раза ее откинешь, она начинает сильно стучать. Потом, опять же, 2-3 раза ее откинешь, она перестает стучать. Вот сейчас я изоленту убрал, она не стучит особо. Сейчас еще раз снимем. Вот еще раз сняли. Сейчас еще раз оденем. Защелкнули. Вот. Застучала. То есть на этот случай, чтобы она не стучала, намотаем изоленту. Удобнее, конечно, с этой стороны изолента мотать. Вот так вот диванчик скинули. Спинку просто откидываем. И здесь по периметру так намотаем, чтобы не было соприкосновения металла. Металла к металлу, где-то вот посередке вот так вот.
3 слоя где-то дам. Натяжечку сейчас, оп, и под натяжечку. Вот. Ну так вот. Это самый простой способ из изоленты. Если обмотали, и уже будет не так явно стучать. Можно, конечно, что-нибудь выдумать. Но так как металл сочетает металл, то вот сильно трет внизу, вот здесь вот видно трение. Там в конце идет резиновая такая площадочка для смягчения. Вот, и тут такая ступенька идет. Вот она, видимо, и бьется, стучит. Сейчас будем проверять. Так. Достать ремень. Да что-то. Сейчас. Ремень достать, чтобы он не мешался. Ой, как неудобно рукой. Все. Надели. И здесь. Вот. Надели. Вот, она даже не шевелится. Ну, в принципе, все. Это я уже сильно давлю. А так во время езды она чуть так играет. Все, и здесь я вот тоже. Вот. Стучит. Здесь жестче сидит подголовник, здесь нет. Он гуляет. Ну, можно дать один слой изоленты. Сейчас я попробую, если получится. Так, вот я его снял. Где-то, наверное, вот так вот сделаю изолентой в один слой. Посмотрим, что будет. Ну, вот так вот я сделал. То есть видимая часть где-то вот так у нее. Раз и два. Изолента в любом случае будет ниже. Ее видно не будет до тех пор, пока сам подголовник не поднимете. И здесь еще нужно будет найти болтик. То есть вот такой вот, да. И прикрутить его вот сюда. Потому что все эти вибрации — это лишний шум. Ну, сначала этот выкрутить и посмотреть, что он себя представляет. Ну, вот такой вот он. Вот. Сейчас поищем, что у нас есть аналогичное. Попробуем прикрутить, чтобы таких вот стуков не было. Ну, вот такой я подобрал болтик. Сейчас скручиваем обратно. Интересно, подойдет? Не подойдет.
Чуть-чуть не подходит. Чуть-чуть потолще. Тонковато все-таки. Еще надо поискать. Вот такой. Он чуть-чуть потолще в диаметре, ну и подлиннее. Подлиннее не страшно. Вот она дырочка. Понял. Ну, и закручиваем, в принципе, тут что такого. Ничего сверхъестественного, просто закручиваю. Сейчас закручу двумя руками, потому что туго идет. Все. Дома. Один и второй. Сейчас будем проверять. Так вот становится. Все, не стучит. Нормально. Вот я шатаю. Вообще не стучит. Все нормально. Изоленты не видно. Не болтается. Здесь может быть чуть-чуть, но не сильно. Уже не так, как явно. Все, решили эту проблему. Надеюсь, пригодится. Отверточку с собой, изоленту тоже. В принципе, с собой возите. Все, спасибо за просмотр. Понравилось видео, пригодилось, ставь лайк.